Народ, всех приветствую. Сегодня у нас опять обзор пацанской девяточки. Вот такая вот у нас красавица на компонентах DL Audio, да? Такая вот. Помните, да, те времена, когда девяточки по райончику черные, катаные? Эх, красота. Так, что мы тут имеем? Смотрите. Вот такая вот у нас басуха тут стоит. Это у нас Феникс бас-машина, десятка. Барракуда 11800, версия 2. Так, что еще? Давайте сейчас сразу глянем. Тут у нас стоят Барракуда 20-шечки с такими грилями, да, красивыми. Сюда еще, я так понял, владелец будет ставить. Вот у нас салончик. Такой салончик, магнитола, проц. Так, регулятор выносной. Оп. Это у нас на Барракуду. Так, ребята, по подкапотке. Ну это же у нас девяточка. Она должна быть обоссанная чуть-чуть. Русский автопром. Так, медь. Тут полтинник у нас. Вот такой предохранитель. Дубляж на генератор плюс. Вот он идет. Так, вот он идет плюс, да. На гену. А на минус есть дубляж, да? На корпус, да? Так. Вот он у нас плюс дубляж. А где на минус? Это так, ну вот это мы не будем показывать. Это временно, как всегда. Все, что временно, это постоянно. Так, сейчас дальше все посмотрим. Нормально девяточка валит. Феникс бас-машина. Барракуда. Провода Феникс.
вот, дорогие друзья, еще раз повторяю, блин, пацаны молодцы, ребятам по 18 лет, нигде не валят, где попало, вот выехали, да, на речку, машину отснять, показать, вот, лучше заниматься таким спортом, допустим, да, автозвуком, там, кто спортсмены, кто гири таскает, кто слушает музыку. Ребята, не пейте, не бухайте, не колитесь, просто, у пацанов прямо нормальное хобби, прямо, ну, красавчики, вообще красавчики просто. То есть, интересно посмотреть, да, ребята пришли к своей мечте, девятка, 18 лет, права получили, музыку делают качественно, на качественных компонентах. Ребята, 2 года гарантии у данной компании и подменный фонд есть. А девяточка валит. Сейчас мы еще повалим, послушаем. Все, всем спасибо.